还有一种那个晚上咳嗽的严重，就睡不好觉，然后心脏也发闷的那种，这种咳嗽的话，可以考虑是心气不足引起的咳嗽。这种人的话，也要在饮食上要注意，要少吃。然后还有就是要疏通这里疏通这个前面这个两乳之间这个膻中穴这里，从上往下去推，或者是刮痧或者是搓揉都可以，可以是这样拍打。平时的时候经常这样疏通。然后还有就是心经这里按摩就是腋下肌群这里边要按摩一下。每次按摩的时候，要感觉到小指头开始有些麻麻的，像触电一样，要这种感觉才好。Еще вот это ночное кашель, например, вечером кашляется, вот и плохо спать. Вот в такой ситуации нужно подумать, что вот сердце проблема, у него проблемы сердца. Значит, надо массажировать вот здесь, вот в середине, отсюда вот это сверху вниз так массажировать и так вот это так делать потихоньку. Вот или вот этой части массажировать, потому что это начинающая это точка сердечная канал сердца, вот отсюда начинается. Вот это здесь массажировать, вот пока вот это маленький палец, вот это как это ток, вот это пришел ток, вот так здесь массажировать, и здесь будет как ток. Или вот постоянно вот это вот это держать вот здесь. 还有一种方法就是我们夹瓶子或者是夹一点硬的东西，这样刺激这个极泉穴，腋下的极泉穴，这样也是这个对这个心经这个气血的这个调节也是很好的。然后每次夹的时候也是感觉到小手指头麻麻的，痛的、胀的这样的话就把心脏的这些个病浊气，然后是引到下面来，然后这个是一个方法，可以试一下。如果是晚上咳嗽的难受、睡不好觉的情况下，可以看一下这个疏通心经。